Всем привет, меня зовут Рифат, я представляю бренд Dart. Возможно, вы слышали о нас. Мы представляем проект University Food, сервис по доставке домашней еды в стены университета. Недавно с командой мы провели мероприятие, называется оно «Киновечер», в котором мы включили фильм «Повар на колесах» на площадке Zoom, и собрало это мероприятие 25 человек. Суть бренда в событии заключалась в сравнении домашней еды с фастфудом. После фильма мы провели рефлексию с ребятами, и они поняли, насколько домашняя еда отличается от фастфуда, то, что она тоже может быть такой же вкусной и презентабельной. Что касается этапов подготовки, мы придумали это мероприятие 6 числа, 6 ноября. На подготовку входил поиск и подбор самого фильма, был ответственный я, Рифат Каюмов. Потом подготовка аккаунта Zoom, ответственный Степан Молостов. Рассылка рекламы по беседам ВКонтакте, в Инстаграме Григорий Жестокян и Марк Морозов. И, конечно же, проведение самого мероприятия. По поводу рекламной кампании наши гости узнали о мероприятии из таких ресурсов, как ВКонтакте и Инстаграм, а также, конечно, через сарафанное радио посредством сообщений с своими друзьями и знакомыми. Транслятором бренда в событии явился наш логотип, который фигурировал как в начале, так и в конце мероприятия. Также еще одним из трансляторов являлась наша футболка с сырым логотипом, которая уже устарела. И в конце трансляции мы раздавали купоны участникам, которые остались до конца. По поводу результатов события. 25 человек на мероприятии, из них 10 новых подписчиков в группе. И из них мы выделяем 8 потенциальных клиентов, потому что они заинтересовались и в отзыве указали наши контакты. Ну и на данном слайде вы можете видеть сами отзывы. Все отзывы положительные. И многие задумались о приготовлении домашней еды. Мы начали рассылать определенные рецепты от нашего повара. И даже один человек побежал в магазин, чтобы приготовить вкусную рыбу по нашему фирменному рецепту. И, конечно же, нельзя не выделить купоны, которые мы выдавали в конце. Ребятам они очень понравились. Это купон на сок при покупке ланчбокса. Спасибо за внимание. С вами был бренд Dart и Каюм Рифат. Счастливо!